Пока вы не сделаете одну вещь, то не сможете исцелиться. Исследователь и ученый, который написал не один десяток книг, Валерий Храпов. Одной из самых интересных тем, которую он затрагивал, были методики исцеления болезней. Ученый считал, что любую болезнь человек может излечить самостоятельно. И в этом видео мы расскажем о его уникальном методе. Храпов убежден, что Солнце — это не только солнечные лучи, но и источник электромагнитных излучений. Они, в свою очередь, влияют на электромагнитное поле всей планеты. От этого поля зависит развитие и способность организмов к размножению. В том числе речь идет о вредоносных бактериях, грибках и вирусах. Соответственно, если создать для болезни неблагоприятные условия, ее развитие остановится, и микроорганизмы со временем погибнут, а человек поправится. Возможен и обратный эффект. Если бактериям и вирусам комфортно, они будут быстрее размножаться. Интересно, что Валерий Храпов не единственный, кто придерживался данной теории. На эту тему даже проводились исследования. В пример сам Валерий ставит опыты ученого-геолога Крейна. Тот проводил несколько исследований, во время которых он создавал искусственное магнитное поле. После этого ученый пристально наблюдал за всем, что находится внутри этого поля – бактериями, мышами и моллюсками. Все из перечисленных становились вялыми. Скорость размножения бактерий снизилась аж в 15 раз. Через время у мышей было замечено нарушение обменных процессов и изменение тканей. По словам Храпова, это доказывает, что магнитное поле может влиять на все живые организмы. Также в пример он приводит опыты Константина Циолковского и Александра Чижевского. Кроме исследований, ученый обращает внимание на исторические события и некую взаимосвязь между ними. Особенно много информации есть про чуму, одно из самых страшных заболеваний прошлого, которое унесло огромное количество жизней. Больше всего Валерия заинтересовала эпидемия во французском городе Нарбонн. В 582 году там разразилась чума, но распространилась она лишь по ближайшим окрестностям. Епископ Григорий Туркский описывал в своих трудах тот сложный период и отмечал важный факт. Те, кому повезло сбежать из города, никого не заразили. Хотя, по идее, они являются переносчиками заболевания, чума не распространилась. Даже сами сбежавшие не заболели. Но когда все улеглось, жители вернулись в родной город. И в этот момент ситуация повторилась. Они сразу же заболели, а эпидемия разгорелась вновь. Еще один интересный случай, о котором упоминает Храпов, произошел во Франции в 1720 году. Чума резко разразилась в Марселе, и все ожидали, что она захлестнет всю страну. Как писал врач-гигиенист Модест Галанин, этого не произошло. Странным образом болезнь не распространилась даже по ближайшим городам. Как и в предыдущем случае, многие люди бежали из Марселя, чтобы выжить. И снова никто не заразился. Когда жители вернулись, они снова начали заболевать. Валерий Храпов собрал не одну сотню случаев, когда люди, которые должны были быть переносчиками опасных заболеваний, так никого и не заразили. При этом сами они заболевали, только оказавшись в определенном месте. Ученый был настолько уверен в своей теории, что заявил: «Дайте 10 добровольцев, которым врачи помочь не смогли, и я помогу исцелиться им по своей методике». Когда у него брали интервью, Валерий Евгеньевич даже разрешил разместить номер своего домашнего телефона в газете, чтобы люди могли советоваться с ним на тему лечения. Буквально в тот же день поступила масса звонков. Как вспоминает Храпов, за 2 месяца он принял более 3500 звонков от людей с хроническими заболеваниями различной тяжести. Для пациентов это была возможность получить долгожданное исцеление, а для самого Валерия — провести эксперимент и понять, насколько его теория верна. Ученый не только уверял, что любые заболевания можно исцелить, сменив место пребывания, но и сам придерживался этой теории. Например, он вспоминал такой случай из своей жизни. Как-то после командировки Валерий пришел домой с характерными для простуды симптомами. Сын, увидев его, сразу стал посмеиваться. Он говорил, что раз его отец автор такой революционной теории, он должен легко исцелить себя. Разумеется, паренек в это чудодейственное лечение не верил. Храпов не был зол на своего сына. Он был не единственным, кто не воспринимал его всерьез. С совершенной серьезностью исследователь ответил, что для избежания всех болезней нужно иметь подробную статистику, которой, конечно, у него нет.
Валерий долго размышлял. Во время своей командировки он проживал в низинах. Разумно предположить, что электромагнитное поле этого места создает благоприятную среду для развития патогенных микроорганизмов, которые поразили тело ученого. Соответственно, если пойти в место с противоположным полем, болезнь сойдет на нет. Конечно, взбираться на гору только для лечения простуды – дело сомнительное. Но рядом, под Звенигородом, был высокий холм. Храпов посчитал его идеальным местом для смены электромагнитного поля. Он гулял по холму около часа и в итоге почувствовал облегчение. Было ли это подтверждением его теории или самовнушением, спорят до сих пор. Когда Валерий вернулся домой, ему снова поплохело. На следующий день он точь-в-точь повторил свою прогулку. Назад исследователь вернулся полностью здоровым и энергичным. Другим ярким примером был, казалось бы, безнадежный случай. Коллега Валерия, врач с 30-летним стажем, попросила помочь ее мужу. До этого сама женщина страдала от воспаления пореза на руке. Боль и отечность с каждым днем только усиливались. Храпов посоветовал ей сменить место пребывания, и это сработало. Поэтому врач поверила Валерию. У ее мужа была очень тяжелая ситуация. Рак легких. Лечение не помогало. Мужчина не мог даже позаботиться о себе, что уж говорить о работе. По советам Валерия, они сменили привычную атмосферу, и буквально через 3 недели мужчина не только встал, но и впервые за долгое время спокойно отправился на работу. Как бороться с болезнями? Советы ученого. Как говорил Храпов, для исцеления простых болезней, таких как простуда, достаточно сменить привычное место на несколько часов. При необходимости такие прогулки можно повторять несколько раз до полного выздоровления. Более сложные и опасные заболевания требуют более длительного и постоянного нахождения в другом месте. Практика говорит, что для исцеления от какого-либо заболевания достаточно порой удалиться от обычного места пребывания до 2-3 километров, иногда и до 50 метров. А чаще для этого необходимо лишь переставить кровать в другое место. Храпов был уверен, что электромагнитное поле очень изменчиво. Каждый день оно меняет свое состояние. Погодные явления, время года и уровень Земли над уровнем моря тоже оказывают значительное влияние. Поэтому однозначно плохих или хороших электромагнитных зон на самом деле не существует. И в переезде на новое место жительства нет особой необходимости. Там вы с тем же успехом заболеете, пусть и чем-нибудь другим. И интересно, что, по словам ученого, большинство людей, которые советовались с ним по поводу его методики, так и не приступили к действию. Они внимательно слушали, проявляли яркий интерес, но в итоге ничего так и не происходило. Почему? Главной причиной Валерий Храпов считал человеческую инертность. Он утверждал, что большая часть людей предпочитает надеяться на чудо. Все пройдет само. Кто-нибудь меня исцелит и так далее. Но когда речь заходит о том, что нужно действовать самому, весь запал у людей быстро пропадает. Сам ученый привел в пример историю из своего далекого прошлого. Мою методику исцеления можно сравнить с чисткой зубов, хотя она и немного сложнее. Все люди знают, что зубы нужно чистить 2 раза в день. Здесь важна регулярность. Но, к примеру, мне удалось приучить себя к этой процедуре лишь к 15 годам. Правда, к тому времени часть зубов уже была потеряна. Чтобы не бросить все еще до начала, важно установить в своей голове четкую цель. Вы должны найти вескую причину для действий. Почему мне нужно сменить привычное место? Чтобы выздороветь. Зачем мне выздоравливать? Чтобы ничего не болело, и я мог заниматься любимыми вещами. Задавая такие вопросы, вы постепенно придете к четкому осознанию, зачем вам нужно тратить время на долгие прогулки в незнакомой среде. У каждого причина своя, но чаще всего речь идет о мечтах и увлечениях, которые в силу наличия заболеваний попросту находятся вне досягаемости. Друзья, разрешите поблагодарить вас за комментарии, за то, что всегда делитесь своим мнением. Для нас это очень ценно. В свою очередь хотим пожелать вам крепкого здоровья и долголетия.